Вақыт шерифлеріңіз хайырлы olsun. Здравствуйте. Трагедия народа и долгий путь к реабилитации. Чем сегодня живет крымско-татарский народ, как развиваются культура, язык и традиции, обсудим без обмана. Аллах экбер, Аллах экбер. Аллах экбер, Аллах экбер. На въезде в село Кольчугино возвышается этот мемориал. Он в память о жертвах репрессий 44-го. Нуридину Идрисову скоро исполнится 94. С родной земли он выехал на поезде под конвоем еще несовершеннолетним. Этот пиджак с наградами надевает лишь в главные праздники, в числе которых День Победы. На самом видном месте в шкафу в прошлом помощника имама. Вот это письмо он получил его от президента. В нынешнем году Шуния Идрисова, дочь репрессированного крымчанина. Все время у нас в семье говорилось о прекрасном Крыме, о воздухе, о фруктах, об овощах и обо всем, о красоте. Представления о родном для отца Бахчисарайском районе в ее детской голове всплывали сказочным миражом. В Каралезе, если знаете, Юкара-Каралез, там скалы красивые. Каждая скала имела свое название, имеет и сейчас. И как они со школы сбегая по этим скалам бегали, вот такие вот моменты. И мы все время завидовали им, потому что мы жили в городе, в квартире, ничего этого не видели. Вернулся в родной Крым только не в Бахчисарайский, а в Симферопольский район Нуридин Идрисов на склоне лет. Гуляли всем селом. Приехали в Крым, в свою деревню, дом пошли во дворе, резали барашку, конечно. И были тогда, зять был, зяти были, дети свои. Операция, которой по вопиющей жестокости даже сложно подобрать сопоставимые внутренние аналогии, была произведена с леденящей душу молниеносностью. Все началось рано утром 18 мая 44-го, а ближе к вечеру 20-го закончилось. Для ее проведения было задействовано 32 тысячи человек. Насильно вывезли преимущественно в Узбекистан, а также в соседние районы Казахстана и Таджикистана более 180 тысяч крымских татар. Давали на сбор от 5 минут до получаса. Затем на грузовиках свозили к железнодорожным станциям, к примеру, сюда, в Сюрень в Бахчисарайском районе, и дальше под конвоем тысячи километров. Как многие тогда думали, по билету в один конец. А эта женщина самая старшая жительница поселка Прудовая. Вот так за столом собирается на праздник ее большая семья. О мучениях ссылки вспоминает неохотно. Тяжело бередить раны, которые никогда не заживут. Это вспоминать не хочу, Балан. Издевались, били, не дай бог. В преклонном возрасте она сама управляется по хозяйству, следит за большим огородом. Испытала все ужасы ссылки совсем ребенком. Уже тогда понимала, выжить значит совершить подвиг. Она выжила, а почти половина соотечественников нет. Как папа кричал, вспоминать не хочу. Не знаю, очень тяжелое было. И нас провели туда, где машины, много машин ждут. Нас аж до туда проводили, чтобы мы не убежали. Куда убежим мы? 5 человек детей. Обустроить жилье на родине матери помог старший сын Суфьян. В 80-е он разрывался между двумя домами, родным по происхождению и по принуждению. Строил дом, куда перевез всю большую семью. Честно говоря, даже не думал, что степь есть. Думал, горы постоянно везде, море, горы. В 90-м году приехал. Приехал больше домой, в Узбекистан больше назад не хотелось ехать даже, честно говоря. Теплоту в отношениях, несмотря на 60 с небольшим лет, рука об руку сохраняет эта пара. На столе цветы. Лилия Юнусова любит ромашки и гвоздики. Ссылка для них – история семьи, которую создали. Я очень хотела вернуться, особенно в Севастополь. Бомба упала, и нету вашего дома. А мама сказала, что вещи все, землю закопали, все. А когда бомба разбила, все, построили большой многоэтажный дом. Музафар Мустафаев 20 лет проработал водителем автобуса. Из села, временно приютившего его семью, пожилых соседей не хотели отпускать друзья. Но все это было уже в счастливой жизни. Ребенком испытал запах смерти. Я помню только солдат винтовкой. Давай. И отец взял килограмм 8 муки, сказал, нас сейчас как евреи вытрясут. У нас речка была.
туда будет стрелять. Вопреки историческим инсинуациям, премьер Гомер Абаева жив и поныне. Его отец настоящий герой. В рядах советской армии погиб в Чехословакии. Семья хранит похоронку. В молодости, получив образование, Гомер сразу взялся отстаивать правду родного народа. Писал письма в Москву. И вот последнее письмо мы получили из Чехословакии. Оказывается, он уже в 1945 году лежал в госпитале, тяжело больной, и скончался 21 июня 1945 года. И мы вот наивные такие были, что в Москве не знает об этом. Вот теперь будут знать о положениях. Ну и вот так началось движение. Вначале студенты были, потом рабочие подключились. И вот такое всенародное движение было. И вот 45 лет мы и боролись. В долгосрочном отбеливании правды для крымско-татарского народа несколько ключевых вех. В 60-е очищены от преступных лжесвидетельств некоторые из репрессированных. В конце 80-х ссылка была уже признана преступной. В 91-м, наконец, заявили о геноциде как о факте. Людям, измученным полувековой тоской по родной земле, наконец удалось вернуться. Народ не стал требовать свои дома, которые забрали, особенно на южном берегу, они стоят. А люди стали требовать землю, какую-то помощь со стороны государства, и 95% за свой счет построиться. Это очень позитивный момент возвращения. В апреле 2014-го, сразу после присоединения Крыма к России, президент Владимир Путин подписал указ о реабилитации крымско-татарского народа, пострадавшего от сталинских репрессий в Крыму. Взгляните на эти лица, которые испещрены паутинками морщин не только от возраста, но и от страдания. Они проделали долгий путь длиной в полвека, чтобы провести старость там, где должны. Наши гости сегодня: Зарема Белялова, директор Крымско-татарского государственного академического музыкально-драматического театра; Гульнара Муртазаева, депутат Симферопольского городского совета, директор 44-й школы; София Еминова, директор Крымско-татарского музея культурно-исторического наследия; Эльмира Налбантова, художественный руководитель ансамбля «Хайтарма», заслуженная артистка Украины и Крыма. Расскажите, какое самое трагическое воспоминание о депортации в ваших семьях? Гульнара Наримановна. На период выселения в 1944 году мой дедушка и моя бабушка, они жили на Пролетарской, город Симферополь, потому что дедушка мой исполнял обязанности наркома финансов Крыма в 1944 году. И правительство, практически многие проживали именно вот в этих домах на улице Пролетарской. И когда, собственно говоря, известие это и сам факт переселения состоялся, их депортировали в Среднюю Азию и непосредственно в город Фергану. И по словам моих Харбабы, Хартаны, самое страшное было вот именно этот штамп спецпоселения, спецпереселенца, который регламентировал время пребывания на территории, постоянно отмечаться в комендатуре, то есть за радиус там 20 километров не выехать ни из Ферганы, ни дальше. Но у него была еще, кроме, так сказать, его основная семья, 6 его братьев и сестер, которых депортировали в совершенно другой регион. И вот он рассказывал, каким образом ему удалось все-таки получить этот пропуск и найти свою другую половину. Но 6 детей своих братьев и сестер он не нашел, но он нашел 4 могилы и 2, одну 2-летнюю и одного уже 14-летнего парня. И вот, потеряв практически всю свою семью, он возвратился не вовремя. И вот он, собственно, как получил административный штраф, кроме всего прочего, и он рассказывал, что я просто жил с мыслью, что всегда у меня на лбу штамп спецпоселенца. Какие бы я должности, да. Ну вот, и, конечно, когда мой дедушка второй вернулся с войны без ноги, он не сразу вернулся, потому что он получил ранение в Берлине, и через 2 года, даже в 1948-м, он с Будапешта нашел свою семью, и вот эта вот сама трагедия солдата, который в уличных боях в Берлине участвовал, в Сталинграде, что он увидел свою семью совсем в другом месте, неожиданном для него, это поимело очень такой глобальный эффект. Да. Вы знаете, на протяжении всей своей сознательной жизни я слышала рассказы и от бабушек, и от дедушек, и с одной, и с другой стороны мне посчастливилось, я выросла, у меня было 2 бабушки, 2 дедушки и 2 прабабушек я застала. Но самая страшная история, на мой взгляд, это та, которую рассказывал мой отец. Ему в этом году 81 год исполнится, Аллах смет этсе.
И высылку он прошел сам. Ему было 4 года, и он помнит звук страшного вагона и маленькую дырочку в сундуке. Его бабушка прятала в сундуке, потому что мой отец в 4 года заболел малярией, и чтобы, не дай Аллах, его не выбросили из поезда, бабушка прятала его в сундуке и только иногда открывала его, давала туда попить и что-то там поесть. И он буквально говорит, я поглощал этот воздух и ловил лучик света через маленькую дырочку в сундуке. Я вообще поражаюсь, как наши родители, бабушки, прабабушки, наши деды пережили это. На мой взгляд, это вообще было невозможно пережить. И сейчас они живут и помнить должны мы. Мирайдамовна. Вы знаете, почему-то сейчас я вот слушаю наших девушек, и мне очень больно, я даже не могу много о чем рассказать, потому что мои родители всегда с болью как-то об этом говорили, очень мало. Потому что, говорит, столько горя, говорит, мы пережили, что я просто не могу об этом сказать, говорит, тебе, чтобы вы этого не увидели. Единственное, о чем я могу сказать, что мама у меня детдомовская, ей было 4 года, когда их выслали и на Урал. И, говорит, единственная мама, что помнила, что лежала женщина, завернутая в бумагу. И я все ей кричала, она. И, говорит, я не понимала ничего. И потом, говорит, меня сестра старшая взяла на руки, и 10 километров она меня несла до детского дома. Сколько было... Она рассказывала в основном об издевательствах в детском доме, где они жили. Не дай Аллах никому пережить этого, потому что действительно это очень страшная трагедия, и пусть она не коснется ни один народ. София Лимановна. Вопрос, конечно, тяжелый вы задали, Лиля Ханом. Честно говоря, по долгу, в том числе и службы, мы действительно записывали очень много таких историй. И трудно сказать, какая из них самая-самая. Но, естественно, то, что касается лично семьи, мы слушали эти истории. Бабушка наша всегда рассказывала об этом с болью, со слезами на глазах постоянно. То, как их было 4 сестры и отец. Мать умерла еще до войны. И они были высланы из села Текие, сейчас это Мелехово Белогорского района. Ничего с собой взять не смогли, потому что были уверены почему-то, что их ведут на расстрел. И бабушка, говорит, она маленькая еще тогда была, ей было 12 лет, она взяла с собой там какую-то, я не знаю, игрушку, а старшая сестра говорит, зачем тебе это, все равно нас сейчас расстреляют, тебе это не нужно. Их собрали возле кладбища, они там ждали до утра, до рассвета, потом их посадили в вагоны, и в первые годы буквально умерли 2 старшие сестры, отец, и она, и еще младшая сестренка. Они остались вдвоем одни посреди большого сарая, каждый со своей семьей там ютился в каком-то отдельном углу. В общем, это тяжело, конечно, передать. Самое главное, что вот все эти истории позади, наш народ в Крыму, на родине. И сегодня мы будем говорить в нашей программе о том, как развивается крымско-татарская культура, язык, традиции. И, конечно, мы предлагаем нашим телезрителям также к нам присоединиться. И мы задаем вам такой вопрос. В вашей семье сохраняют крымско-татарские традиции? Звоните, звонки бесплатные, итоги подведем в конце программы все вместе. Гульнар Наримановна, вот вы, работая директором школы, наблюдаете за подрастающим поколением. Вот, наши детки сейчас знают обычаи, традиции крымско-татарские, культуру? Знаете, вот само слово «поколение» — это как минимум 25 лет. Вот. То есть я считаю, что вот 30-летние, те, кто родились в 91-м, им уже больше, чем 30, это то поколение молодое крымских татар, которое, в принципе, уже начало ощущать себя несколько иначе на своей исторической родине. И даже имея определенную генетическую память, менталитет формировался несколько иначе, нежели те, которые жили в Средней Азии. То, что касается традиций и обычаев, чем младше ребенок, вот, чем младше, тем он более проникновеннее и более
ближе воспринимает все традиционное. Вот я вижу по нашим деткам, то есть я говорила о 30-летних, а теперь если говорить о школьном возрасте, то если брать потолок там 11-17 лет и потолок 7 лет, так вот те, кому 7 лет, это вот совершенно иное даже восприятие вещей, они гораздо более, так сказать, и с большим интересом, с большим трепетом воспринимают все национальное. Они с большим трепетом стремятся изучать язык. Конечно, традиции и формирование, любовь ко всему народному, оно начинается с семьи. Вот, то есть школа дать максимум не может. Но я вижу по восприятию детей и по их интересу, чем младше ребенок, тем он восприимчивее, тем он с большим. Наверное, все-таки это зов правильной крови в том плане, что если родился в Крыму, то ты вот сформировался уже от всего, от этой природы, от этого воздуха, от этого мира ощущений несколько или иначе, чем мы, вот, например, родившиеся в Средней Азии. Я даже вот сравниваю свои какие-то моменты и тех детей, которые учатся у нас. Они приходят с большим пожеланием и проводят мероприятия, и желают учить язык, и желают танцевать, и желают продемонстрировать себя. У них нет ни комплекса жертвы, у них нет ни страшно где-то на уровне памяти, конечно, есть, ни воспоминаний, ни ощущений, что они не такие. И нет вот этого страшного эпитета, под которым жили долгие годы наши все близкие люди нам, мы вернемся. Они вернулись, и они тот проект возрождения, который на исторической родине своей живет, и который живет и твердо стоит на ногах в уверенности, что это коренной народ Крыма, который исторически должен жить и жить своей кровью. Эльмира Эдуардовна, ансамбль «Хайтарма» в этом году отмечает уже 81 год. Да. И действительно, его удалось сохранить и за пределами Родины. Это ансамбль с большой, богатой историей и репертуаром. К вам сейчас приходит молодежь тоже вот с какими идеями? Знаете, очень много молодежи приходит. Во-первых, хочу сказать, что в 1957 году, когда ансамбль возродили в период депортации в городе Ташкенте, это ансамбль был единственным источником духовного, культурного развития национальных традиций крымско-татарского народа. И каждый человек, который встречал ансамбль, конечно же, со слезами на глазах все было у них. И сами артисты, когда выступали, конечно, переживали всю ту трагедию, которая была с ними. Сейчас молодежь, конечно, как правильно сказали, молодежь очень хочет обучаться, очень хочет знать национальные песни и танцы. И знаете, что радует? Что в нашем ансамбле работают не только крымские татары, а и другие национальности. И они с удовольствием это танцуют и поют. И они несут даже в свой народ культуру крымско-татарского народа. Это уже плюс именно для нас, как для крымских татар. София Лимановна, вот что вы расскажете? Интерес к истории крымско-татарского народа растет? Конечно. Мы, наверное, все свидетели этого. У нас, в принципе, это свойственно было всегда нашему народу интересоваться своей историей, да, и не только своей, а вообще, и стараться ее транслировать. Всегда по-разному, конечно, но сейчас очень радует то, что все-таки это все выходит на новый уровень, да, все эти исследования, они действительно наш университет, замечательная кафедра истории, да, Крымский инженерно-педагогический университет, не могу не сказать, коллеги, историки, они делают огромную работу, и те публикации, те защиты, да, вот диссертации, даже темы, они не могут не волновать, не радовать, что мы действительно наконец-то приоткрываем много очень новых дверей для нас, исследуем белые пятна, те, которые ранее были для нас просто недоступны. Мы знаем, что исторический факультет, это был запретный факультет для крымских татар, это далеко не секрет. Долгое время мы, конечно, чувствовали вот этот голод и отсутствие кадров, действительно специалистов в этом направлении. Но вот сейчас это очень радует, что у нас есть и молодые люди, специалисты, которые серьезно занимаются этой проблематикой, да, и они нам, конечно, я думаю, в будущем мы сумеем с гордостью, каждый из нас будет знать свою историю, будет ее рассказывать своим внукам и правнукам. И, естественно, мы сумеем, так сказать,
заполнить все те лакуны, которые у нас тут имелись. И на сегодня, конечно, проблем еще достаточно, но есть надежда, есть, в общем-то, действительно реальный прогресс в этом направлении. Я думаю, что нам, конечно, еще нужно время, потому что это серьезная работа, она за 1-2 года не делается, к сожалению, но, тем не менее, есть надежда. Мы встали на правильный путь, мы возрождаемся и в том числе изучаем свою историю, открываем свою историю. Зарема Ильнуровна, вчера Крымско-татарский театр принимал активное участие в траурных мероприятиях в годовщину памяти жертв депортации. Расскажите, сколько было человек задействовано? Кто был еще соорганизатором с вами? Это, на мой взгляд, был сложный проект, но очень интересный для нас, для артистов. Это идея Крымско-татарского театра. И, конечно же, Министерство культуры нас поддержало, и это очень радует. Задействован была практически вся труппа. То есть это и оркестр 27 человек, это все наши актеры, вокалисты, наш балет. Огромный труд проделала бригада художников, я бы так сказала. Это те люди, вот Руслан Файзрахманов, Сундус Куртмулаева. Мы еще пригласили 2 художников, которые нам помогли осуществить этот проект, потому что, вы знаете, я как режиссер, автор, идею-то придумала форму, а ее было сложно реализовать. И спасибо огромное коллективу, что они эту идею взяли и понесли. И каждый вложил кусочек своего труда, нерва, я бы так сказала, и выполнил художественную работу. На наш взгляд, она получилась хорошая. Я думаю, что зритель, который присутствовал вчера, и телезрители, которые смотрели прямую трансляцию благодаря вам и другим телеканалам, в принципе, никто не остался равнодушным. Конечно же, огромный вклад сделал и Госкомнац, так как это была техническая помощь, Дом дружбы народов, которые озвучили это все, предоставили нам звуковую аппаратуру, потому что у театра своей такой возможности не было. Но все остальное мы, в общем-то, сделали. И я считаю, что эта миссия, мы эту миссию несли с гордостью. Каждый человечек, который вчера работал, не остался, вот просто подарил кусочек своей души, подарил кусочек своей трагедии, вложил настолько души и эмоций своих искренних, чистых. Поэтому проект удался, на наш взгляд. Насколько хорошо крымчане знакомы с культурой и традициями крымских татар, мы спросили у симферопольцев. Давайте послушаем. То, что они жили до войны здесь непосредственно, то, что у них, ну, как своеобразные, очень красивые есть обычаи, непосредственно одежда красивая. Ну и сам язык, каждый язык свой прекрасен, поэтому у меня очень много друзей у моих детей, поэтому как-то оно переплелось. Мы же в Крыму живем, а здесь очень много наций. Я знаю, что они соблюдают праздники. Это невероятно интересная культура, которая формировалась на протяжении столетий под влиянием пришлых народов, осевших народов уже на полуострове. Это культура богатая, которую только следует изучать, потому что изучать действительно есть что. Она невероятно интересная. У них замечательная вышивка золотом, бисером, шикарнейшая, чеканка. Да, в принципе, все виды искусств, какие есть, они ими владеют. У них очень хорошие, сильные голоса. Вокал у них сильный очень. Хайтарма. Танец хайтарма знаю. Я родился и вырос в Бахчисарае, где у нас все пропитано этой культурой. И Ханский дворец для меня, и остальные места. Эскиюрт — это вот прям рядом с тем местом, где я рос, в том районе Бахчисарая. Вот. Азизлер, все вот это. Ну, я просто накидываю места, которые вот рядом, которые были со мной с самого детства. Я не мусульманин, конечно, но просто из чувства солидарности с одноклассниками держал пару раз Араза целый месяц, и все нормально, отличный был опыт. Ураза Байрам недавно был праздник, все отмечают, всех своя вера. Я лично христианин, они относятся к мусульманской вере, как бы, ну, относимся, так бы, сожительствуем вместе, никаких
таких вот, чтобы конфликтов знаю многих с положительной стороны. Мне нравится, что молодежь уважает стариков. Вот я что хочу. Я не знаю, как это обычаи, не обычаи. А еще что я могу сказать про них? Но они почитают свои праздники, обряды, уважают свой язык. Вот такие комментарии жителей столицы полуострова. София Люмановна, вопрос к вам. Вот вы, когда были за пределами Крыма, вы могли представить, что на родине будет работать при помощи государства музей, и основной задачей его будет сохранить историю крымско-татарского народа? За пределами Крыма. В Крым мы вернулись в 1989 году, мне было 19 лет. Я была студенткой исторического факультета, и, честно говоря, когда стоял выбор, куда поступать, в какой вуз, да, прозвучало вот то самое злополучное сообщение ТАСС. И было такое желание, докопаться до истины, до правды, и вот почему так все-таки, а не по-другому, как мы знали от своей семьи, своих дедушек и бабушек. А музеи, конечно, это историю изучать, это всегда было, как я уже сказала, и все эти призвания, все эти листовки, которые, да, все мы читали в семьях, да, некоторые даже моя семья там перепечатала и распространяла, поэтому какие-то отдельные отрывки, фразы из нашей истории мы знакомились и просто впитывали как губка. Это было, конечно, потому что недоступна была такая информация. Конечно, мы знали, что есть люди, которые что-то собирают и что-то знают больше. Мы всегда стремились к этому, но так, чтобы, конечно, был музей, все мечтали об этом. И есть конкретные примеры. И вот теперь уже как музейный работник я могу сказать, что мы всегда приводим в пример. Это наш музейщик номер 1 в местах высылки. Есть, конечно, еще 17-й год, когда создали музей в Бахчисарайском дворце. Но музейщик номер 1 мы считаем нашего уважаемого Аблямита Гаумерова, конферансье ансамбля «Хайтарма», который в годы высылки, он прям поставил себе цель и шел к этому. Он собирал предметы декоративно-прикладного искусства крымских татар. И у него в квартире, в ташкентской, небольшой квартире, был музей. Музей, который посещали очень многие, и все о нем рассказывали, это передавалось из уст в уста. Художники специально ходили к нему и делали зарисовки для того, чтобы потом в своих произведениях, в своих полотнах отображать вот эти предметы. Поэтому, конечно, когда мы вернулись, и благодаря, я считаю, нашей инициативной творческой интеллигенции, удалось создать сначала галерею, библиотека у нас, конечно, Гаспринского, это очень важный объект. Далее галерею художники создали, и на ее базе музей. Естественно, это, я считаю, большой прорыв, это достижение. И то, как мы движемся сейчас, за последние годы, да, естественно, это качественный прорыв. Я думаю, что мы сможем выйти на те уровни, когда наша история, наша культура, в первую очередь, эта культура, будет открыто, доступно для всех абсолютно желающих в совершенно разных форматах. Понятно, сейчас у нас век цифровизации, естественно, и мы к этому стремимся, работаем в этом направлении. Но музейный предмет, то есть ничем не заменить. Естественно, сам предмет, я имею в виду те ощущения, никогда не передаст цифра. Поэтому мы эту историю храним сейчас, собираем и надеемся, что стараемся ее, конечно, представлять, отдельные тематики, раскрывать их на своих выставках, но наша мечта — создать полнопрофильную экспозицию, которая будет рассказывать об истории и культуре нашего народа. У нас есть, слава богу, это Ханский дворец, да, который нам рассказывает о средневековой нашей истории. Благодаря Министерству культуры и поддержке нашего духовного управления мы смогли создать музей в Старом Крыму истории археологии и охватить наш золотоордынский период, то, что предшествовало ханству, да, крымскому ханству. И тот отрезок, который мы стараемся охватить в нашем музее крымско-татарском, это последепортационный, в том числе история ансамбля «Хайтарма», газета «Ленин Байрага», о другой нашей интеллигенции и наших людях, которые старались и вели работу с целью сохранения нашей культуры. Об этом, обо всем мы стараемся рассказывать, уже это делаем. Естественно, в полнопрофильной экспозиции будем стремиться, чтобы это все было доступно и понятно.
потому что народ вел борьбу таким образом. Понимаете, это была своего рода тоже борьба, когда создавали эти ансамбли, когда выпускали эту газету, да, и, естественно, это было как глоток свежего воздуха для всех. Все ее ждали, в каждой семье, я не знаю, у нас обязательно это был архив всех подшивок, обязательно за все года, и мы, каждый ребенок тоже в том числе окунался в это все. Поэтому ну, есть очень много еще чего нужно сделать, но то, что сейчас достигнуто, это, конечно, я считаю, что это очень дорогого стоит. Интересно, Сагул, у нас как в многонациональной России удается сохранять идентичность 193 народов? И как Крым выглядит на фоне других регионов страны? Давайте послушаем комментарий руководителя Федерального агентства по делам национальностей Игоря Баринова. Исторический аспект национальной политики российского государства на разных его этапах определялся одной формулой. Сколько народов Россия приняла, включила в себя, столько она и сохранила. И этот подход в полной мере отразился и в современной национальной политике Российской Федерации, в ее основополагающих документах. И не случайно стратегия госнацполитики Российской Федерации, которая на сегодняшний момент действует, она действует до 2025 года, в ней говорится о двуединой задаче. С одной стороны, понятно, это должно формироваться межнациональное единство, с другой стороны, мы должны сохранить этнокультурное многообразие всех народов, проживающих в нашей стране. Давая общую оценку ситуации в межнациональной сфере на полуострове, я хочу сказать, что она позитивная, она положительная, и 82,2% крымчан именно так ее и оценивают. Это очень высокие цифры, они выше среднего по стране. Невозможно не заметить ту позитивную работу во всех сферах, которые происходят на полуострове, и в экономике, и в социальной сфере, и в культурной сфере. В настоящее время ведется большая работа по реализации комплекса мер по восстановлению исторической справедливости, политическому, социальному и духовному возрождению армянского, болгарского, крымско-татарского, греческого, итальянского и немецкого народов, подвергшихся незаконной депортации и политическим репрессиям по национальным и иным признакам. Эльмира Демонова, вопрос к вам. Вот как вы считаете, как удается в многонациональном Крыму делать так, чтобы был межнациональный мир? Ну, я так думаю, что все-таки мы в Крыму уважительно друг к другу относимся, это самое главное. И что каждый народ это частичка Крыма, и чем больше мы узнаем друг друга, чем больше мы узнаем культуру другого народа, тем больше мы становимся богаче внутренне и духовнее. Ну, я думаю, что так. Давайте послушаем сейчас российского политолога Сергея Маркова. Как налажен процесс сохранения культуры, национальной идентичности разных народов в Крыму и других республиках нашей страны, пожалуйста. Защита прав крымских татар в Российской Федерации, в Крыму, осуществляется по классической модели, которая в России работает уже много десятилетий в различных регионах. В России есть двухсоставные республики, такие как, предположим, Татарстан. Татары и русские в основном проживают. А есть трехсоставные республики, такие как Карачаево-Черкесия или Кабардино-Балкария. Везде одна и та же модель, которая включает в себя прежде всего статус регионального государственного языку, в частности, крымско-татарскому языку в Крыму. Кроме того, специальные государственные программы по развитию культуры на этом языке и в целом принадлежащие этому народу, то есть какие-то фольклорные коллективы, либо театральные группы, работающие на этом языке, они имеют всегда государственное финансирование. Система образования осуществляется также частично на этом языке. Гульнара Наримановна, вопрос к вам. Вот как к руководителю, директору крымско-татарской школы, число изучать родной язык растет, число детей?
Да, ну вот пока мы не национальная школа, мы общеобразовательная с русским языком обучения. Но я вот просто хотела ремарку в сторону выступления политолога. Действительно, вот не каждый понимает и не каждый знает. Вот есть закон России о языках. И, в принципе, там есть раздел «Родной язык». И, в частности, вот в учебных планах любой руководитель образовательного учреждения в нынешней юрисдикции Российской Федерации может выбрать в качестве родного языка крымско-татарский язык. Вот, и увеличить эти количество часов в учебном плане. Вот у нас в школе это, в принципе, норма в том плане, что мы в качестве родного языка выбрали крымско-татарский, но уменьшили часы по русскому языку. Так получается, потому что в любом случае баланс будет. И пошли по желаниям родителей. То есть провели анкетирование и поняли, что вот только такой учебный план обеспечит нам, в принципе, тот результат, который я вижу. То есть детей уже много, которые хотят учить родной язык, и родители. В основной старшей школе много, в начальной у нас билингвальная, то есть двуязычие, а в основной и старшей много. То есть если во многих общеобразовательных учреждениях крымско-татарский язык идет как сфера дополнительного образования, в неурочной деятельности в учебном плане мало таких вариантов. У нас в основном учебном плане это фактически 3 часа в неделю для основной школы, крымско-татарский язык и литература. Мне очень нравится, что и литература, потому что с большим желанием старшая школа слушает и литературу. То есть старшая школа учит, но вот у меня такой вопрос. Вот как от руководителя крымско-татарской телерадиокомпании, вот нам найти телевизионщиков с сознанием родного языка очень сложно. Вот почему так происходит? Вот с одной стороны есть желание, хотят изучать, Вот я хотела, так сказать, наша школа, и вы уже говорили это один раз в одном нашем, так сказать, приватном общении, что очень это важно иметь таких журналистов. И вот у нас теперь предпрофильная подготовка. У нас целый класс 10 Б, это 28 человек, которые сейчас занимаются в Крымском федеральном университете. Там на сегодняшний день, в смысле, с нового учебного года функционирует Институт медиатехнологий, и в частности направление журналистика. Это дети, которые усиленно занимаются крымско-татарским языком. Они даже 28 человек, они между собой говорят на крымско-татарском языке. Они с 1 класса перешли к нам с другой школы, где было, в принципе, усиленный крымско-татарский. И вот они свое будущее планируют посвятить журналистике. Я думаю, что нужно как-то вот этот формат, если нужны говорящие на родном языке, брать именно тех, которые обучаются в школе в этом плане достаточно достойно. Имеется в виду вот наши старшие классы однозначно. Они посещают много мероприятий. Сейчас смонтировали фильм, где это является их проектом на будущее. Ну вот такие. Ну вот я в прямом эфире приглашаю в гости всех, кто желает к нам на телеканал. Всегда проведем экскурсию, покажем, расскажем, поэтому всегда ждем. И еще есть молодые учителя, которые преподают крымско-татарский язык. Ну, очень мне нравится, у нас процентов, не знаю, у нас 12 учителей крымско-татарского языка, из них 7 учителей, которые закончили Крымский федеральный университет. Вот, уровень знания очень достойный, я это просто вижу по результатам детей, и именно вот их тоже можно задействовать в качестве, я думаю, что это направление журналистика для них абсолютно реально, и желание у них есть. Я просто разговаривала вот с каждым из них по очереди, вот после определенного момента, но, конечно, это тоже нужно какое-то дополнительное образование. То есть, получив полное высшее, вот если бы еще дополнительно журналистика, хотя бы какой-то, я не знаю, такой сокращенный вариант, тогда бы... Но мы в любом случае ждем. Да, приходите спасибо. в гости. С удовольствием. Зарема Ильнуровна, у вас как обстоят дела с актерами? Ведь тоже нужны именно со знанием крымско-татарского языка. Вот сегодня мы вместе с Гульнарой Наримановной, и речь зашла о профориентации, да, в плане журналистики. Мне бы хотелось обратиться к Гульнаре Наримановне, и не только, и другие школы, потому что нам бы тоже очень хотелось, чтобы и к нам пригласить на экскурсию, и чтобы мы пришли с таким вопросом, как профориентация. Потому что нужно работать сейчас нам уже с подрастающим поколением, то есть с детками, которые стремятся владеть крымско-татарским родным языком и в то же время выносить его на сцену. Ведь это немаловажный фактор, потому что вопрос кадров, он действительно серьезный, как для вас. Вам вообще сложно? Человек должен уметь и петь, и танцевать,
и быть артистом, и знать родной язык, ну, то есть это вообще очень сложно. В общем-то, таланты, да, рождаются талантливые дети, да, но в то же время, а мы для чего? Мы же для того, чтобы и как-то обучить. То есть у нас есть уже в театре свои ресурсы, но вот как это на образовательную систему поставить? То есть я это вижу как? То есть я предлагаю прийти в любую школу, допустим, в Кулинарной Наримановне, 44-я, это наша любимая школа, и просто рассказать, что такое театр. Ведь мы должны понимать, если есть театр, есть нация. То есть у полноценной нации должен быть театр, а театр, он должен пополняться кадрами, талантливыми, молодыми, энергичными, знающими и язык, и умеющими сказать со сцены. Естественно, мы можем направлять и в ВГИТИС, да, и вот в Краснодар, в Институт культуры. И у нас здесь вот есть КУКИТ, да, который может какой-то целевой курс набрать. Но в первую очередь знание языка – немаловажный фактор. Потому что мы с вами, Лиля Ханум, вот мы где-то на одной стезе. Мы говорящее искусство, да, и нам необходимы кадры. Поэтому как-то нужно действительно вместе подумать, как это сделать. Как нам взрастить наших молодых, талантливых и журналистов, и актеров. Вот мы стремимся сохранить историю, культуру. И давайте сейчас перенесемся в Узбекистан. Там крымские татары тоже держатся вместе и отмечают народные праздники, хранят традиции. Ташкент с эксклюзивным комментарием для телеканала «Миллет». В основном традиции, которые проводятся здесь тоже, они идентичны с теми традициями, которые проводятся в Крыму. Мы с ними мало знакомы, но мы всегда общаемся и поддерживаем именно эти традиции, чтобы они были всегда похожи друг на друга и вовремя. Обычаи наших крымских татар, которые остались из древних времен, мы тоже чтим по памяти наших бабушек и дедушек. Они всегда говорили, как это делать, что делать, и мы всегда это выполняем и тоже чтим их память. Насчет родного языка. Занятия проводятся у нас. Есть преподаватель крымско-татарского языка, это Диляра Эдемовна Кадырова. Есть создана группа желающих научиться крымско-татарскому языку. И группа состоит из, в общем-то, возрастных, среднего возраста, маленьких и подростков. Группа небольшая, но язык преподается, и это мероприятие у нас всегда проходит. Мы на всех мероприятиях, которые проводим здесь, в Узбекистане, в Ташкенте, мы стараемся поддержать именно тот тонус и ту направленность, которая исходит от наших соотечественников с Крыма. На них мы равняемся всегда, хотим быть похожими на них и всегда будем похожи на них и одинаковы. Также мы получили эксклюзивное видео из Бельгии. Крымские татары из города Лёвен рассказали, как они сохраняют традиции. Селям алейкум, здравствуйте, меня зовут Гульнара Белялова, я нахожусь в Бельгии, а за мной старинное постготическое здание Аренбергов, где сейчас находится инженерный факультет одного из старейших университетов Европы, города Лёвена, где учатся 50 тысяч студентов со всего мира. И мне очень приятно, что среди этих студентов учатся также и представители нашего народа, это наша молодежь, которые получают прекрасное, уникальное образование. Наша задача, с другой стороны, не только получить хорошее образование, которое необходимо абсолютно всем, но также сохранить свои культурные традиции, язык, и быть частью своего народа и гордиться своим народом. Конечно же, прежде всего, это общение. То есть мы общаемся здесь, на Западе, ходим друг к дружке в гости, стараемся соблюдать наши традиции, обряды и передавать их детям. Конечно же, в нашем доме очень часто готовится наша национальная кухня, звучит наша музыка. Но этого мало, потому что нужно еще изучать и литературу, культуру своего народа. И здесь
Конечно же, помогает нам печатная информация, которых очень много в библиотеках, и мы покупаем ее на ярмарках и так далее. А также очень много информации в интернете, это где наши деятели культуры, ученые выкладывают бесценную информацию об истории нашего народа, поэзию, прозу, музыку, песни и так далее. Ну и, конечно же, что очень совсем самое главное, это нужно о наших традициях, обычаях узнавать у наших родителей. Эльмира Эдемовна, вопрос к вам. Как развивается ваш ансамбль? Какие у вас цели, задачи? Цели и задачи, конечно, у нас одни у всех. Развитие нашей крымско-татарской культуры, искусства. Конечно, мы очень тесно сотрудничаем с нашими музеями, и с Софией Ханум, и с Бахчисарайским музеем, Ханским дворцом. Мы ищем новые моменты, где можно, сейчас уже, мы находим новые моменты исполнения тех или иных танцев. Это танец табалдрыхи, например, танец с ложками. То есть это очень интересно. Танец со свечами, который в основном исполнялся, когда чирахойну танцевали, когда был свадебный обряд, да? Вот. Я очень волнуюсь, простите. Вот. И, конечно же, очень много проблем у нас своих. Очень сложно бывает, но вы знаете, когда рядом настоящие друзья, настоящие люди, которые понимают тебя и равны тебе по духу, конечно же, да, все удается. Знаете, вот вы к нам в гости приехали, а мы к вам поехали. Наша Леноза Бурститова сейчас в Евпатории. Она с нами на прямой связи, должна нас слышать. Леноза, ассаляму алейкум. Мои красавицы. Расскажите, что сейчас ждет нас и наших телезрителей. Алейкум селям, студия, дорогие гости и наши телезрители. Что нас ждет и вас ждет? Приоткрою занавес. Мы уже успели посмотреть кусочек репетиции. Это действительно трогательный танец. Танец со свечами. Он называется «Хатыра память». И это больше, чем танец. Это история народа, это трагедия народа, это боль и возрождение. Предлагаю не томить и своими глазами все увидеть.
телезрители, студия, я думаю, что эмоции излишние. Танец это всегда мурашки по коже, особенно такой, с глубокой историей. Я не представляю, что чувствуют сами участники. Наверное, весь спектр эмоций. Давайте узнаем, что же они ощущают. Здравствуйте, селям алейкум. Алейкум селям. Расскажите, вот как долго вы готовились к этому танцу и что лично для вас он означает? К танцу мы готовились, наверное, месяца 2. Мы готовились к юбилею нашего ансамбля, и танец приурочен ко дню депортации. И что же символизируют свечи? Свечи – это надежда на возвращение на родину. В первой части. Во второй части танца уже начинается прибавление яркого света. И это, знаете, то есть свеча разгорается внутри людей, и эта надежда пылает. И уже момент возвращения, конечно же. Чох сагыл у нас. Я думаю, что на такой танцевально-музыкальной ноте мы закончим, и я передаю слово студии Сагылнас. Леноза Сагылнас ансамблю очень красиво. Чох Сагылнас. Гульнар Нальмановна, школу в микрорайонах Фонтаны достроили только в российском Крыму. Можно ли ее считать одной из самых современных в Республике Крым? Вы знаете, я себя считаю глубоко счастливым человеком, что мне в моей жизненной истории выпал такой случай, и так срослись звезды, что мне довелось честь возглавлять это образовательное учреждение. И я считаю, что оно с точки зрения и оснащения, и внешнего облика, и прежде всего содержания, оно, собственно говоря, лучшее. Я думаю, что об этом говорит и уровень, и нашего преподавательского состава на сегодняшний день. Я всех, пользуясь случаем, приглашаю. У нас первый выпуск 4 классов. Это наши Беринджиго Герджемыс, наши первые ласточки, которые после введения школы в эксплуатацию, перваши, которые сейчас заканчивают уже 4 класс. Это наши прям сердечки, в которых мы вложили тот формат воспитания и обучения, который виден по их совершенно иным манерам, потому что остальная школа собиралась из разных школ. И это достаточно проблематично было построить уже взрослых детей так, как ты это видишь. Поэтому Хошсифа Келлинас, Бахарсас, Базамбаллар, Недайн. На самом деле я не просто эта школа 4 президентов, а это та счастливая такая счастливая, так сказать, счастливейшая ситуация, которая случилась в микрорайонах и которая, на мой взгляд, сейчас, как бы не выглядел Борчухрах, а выглядит он прекрасно. Вы знаете, что сейчас рядом с нами в 1 июля будет введен в эксплуатацию, будет простроена общественная территория. Мы уже ее практически запустили с названием Ватан, то есть парк. И на самом деле парк будет прекрасный. На Селим Герай 1, школа, парк, это... То есть микрорайон выглядит великолепно. Микрорайон развивается. И, конечно, центром общественного мнения сосредоточения является школа, потому что это как минимум 3000 родителей. На сегодняшний день мы потрясли даже своего учредителя, что у нас будущий учебный год планируется, и уже будет 220 детей в 1 класс. Сейчас уже 120 записано. И у нас общая численность деток 1500. Это неожиданный поворот, потому что никто не ожидал, что вообще так мы быстро будем расти. И это очень радует, потому что наши дети, и я пользуясь случаем, хочу сказать, что впереди, так сказать, перепись населения. Я уверена, что все, что было раньше, все цифры отпадут. И я уверена, что у нас гораздо больше. Будет новый показатель. Будет новый показатель. Даже благодаря нашей школе. Я знаю, что каждая вторая семья – это 3-4 ребенка. Очень интересная статистика. В нашей школе всего 3 семьи, у которых 1 ребенок. И это просто мы провели такую, так сказать, интересную статистику. И я считаю, что это просто счастливейший народ, который перестал строиться и начал заниматься другим проектом, так сказать, прекрасных рожать деток, которые просто и внешне, и внутренне привлекательны. Зарина Нурна, у вас также в театре идут ремонтные работы. И когда у нас будет открытие, когда завершаться? По проекту планируется завершить капитальный ремонт нашего театра в конце сентября 2021 года.
Вы знаете, проект уникален чем? Потому что, наверное, когда он начался или был запланирован, быть может, не все было учтено. И когда мы уже начали, вот подрядчики начали капитальный ремонт, нам очень повезло с подрядчиком, потому что он не говорит «нет». Я говорю, давайте вот перепланируем, вот оркестру будет так удобнее, давайте соединим две эти комнаты. Мы актируем, все это фиксируем, и он идет нам навстречу. И вы знаете, мы пытаемся и фасад поменять, потому что все-таки это был когда-то ДК, и, конечно же, театральности в этом здании было мало, но теперь это здание, на мой взгляд, при помощи вот капитального ремонта, который вот на Министерство культуры курирует, да, оно задышит по-другому, оно наконец-то, я надеюсь, обретет театральный вид, и духовная пища обогатится своим хорошим таким театральным фасадом. Я надеюсь, что мы в новом театральном сезоне пригласим зрителя и наших коллег уважаемых обязательно. Нам будет чем похвастаться. Поэтому спасибо огромное и главе, и Министерству культуры за наш проект. Уважаемые гости, давайте узнаем итоги голосования нашего. Итак, крымско-татарские традиции в семьях сохраняют 94% позвонивших. Вот такая цифра. Вопрос ко всем, он будет один. Какое будущее вы видите у крымско-татарской культуры? Зарема Ильнуровна, давайте с вас начнем. Будущее у крымско-татарской культуры замечательное. Вот 94% сохраняют традиции. У нас школы, у нас 44-я школа, я просто в нее влюблена, вот замечательно. И такая хорошая весть, что идет прирост населения нашего молодого поколения. Я надеюсь, что крымско-татарский зритель к нам еще больше будет стремиться, потому что мы несем, и коллеги мои, и музеи, и вот ансамбль Хайтарма, ансамбль Крым. Я считаю, что нужно, вот понимаете, вот, конечно, очень модно, да, вот ходить на свадьбы, посещать там какие-то такие вот традиции, это обряды, никуда от этого не денешься. Но, посетив ансамбль Хайтарму, придя лишний раз на экскурсию или пообщавшись с учителями в школе, зайдя в наш национальный музей, придя к нам в театр на любой спектакль и на крымско-татарском языке, мы только обогатимся и отдохнем и принесем что-то новое в эту жизнь. А так как все-таки тенденция идет посещаемости больше, и я думаю, что в новом сезоне еще больше зрителя мы увидим, и коллеги наши. У меня только позитивное мнение. Я надеюсь, что мы будем лидерами в этой сфере, наш народ. Софья Ивановна. Ну, как бы вы знаете, у нас будущее очень большое, я считаю, и просто у нас другого выхода нет. Понимаете, народ столько пережил, столько всего выстрадал, столько мечтал о светлом будущем на своей исторической родине, что вот тот потенциал, я считаю, что тот вот заряд, он как бы нам всем передался, естественно. Так как мы живем на своей родине, я считаю, это большое счастье, потому что многие, кто боролся за это, кто положил жизни за это, они, к сожалению, не дожили до этого момента. У нас эта возможность есть, и я очень надеюсь, что наши дети, внуки и правнуки тоже будут продолжать все вот те наши пожелания, наши традиции, и они будут сохраняться. И, конечно же, роль музея в этом огромная, потому что мы, так сказать, сохраняем вечность. Мы передаем из поколения в поколение. Музей — это своего рода диалог между прошлым и будущим. Да, вот сейчас можно даже смотреть на нашу вот сегодняшнюю реальность. И раньше, например, свадьбы проходили все дома. Да, мы знаем, во дворях это устраивали. Сейчас это практически отходит на третий план. Я думаю, через какое-то время это будет уже совершенно для наших там детей вообще что-то такое, да, необычное. Да, мы эту традицию, естественно, будем сохранять, мы будем об этом рассказывать, и это очень важно, очень нужно. Поэтому, конечно, наше будущее очень большое, очень светлое и счастливое. Мы должны сохранять свою культуру, мы должны ее развивать, и мы должны, конечно же, любить свою родину.
Правильно сказали. Самое главное, что мы любим свою культуру, традиции, конечно же, родину. И самое главное для нас, для артистов, и для ансамбля, и для театра, для всех нас, людей искусства, это, конечно, зритель. И мы жаждем встречи с каждым зрителем. И надеемся, только благодаря вам мы творим, мы поем, танцуем, играем. Приходите к нам. Я думаю, что... Можно я скажу, что у нас 21 мая, послезавтра концерт. Мы всех ждем. Нам 81 год. Мы ждем всех и будем рады вас видеть. Сау за приглашение. Сау у нас Ну, я как такой человек практичный, я все-таки менеджер больше образовательного учреждения. Вот я в качестве предложений, сейчас я эту идею пытаюсь обосновать и уже выступала с ней. Вот, и я просто считаю, вот у нас начинается, сейчас уже все подготовительные работы очередной раз. Строительство школы, уже фундамент есть на Ахмечете на 580 человек. Это объект ФЦП, который в течение нескольких лет не исполнялся, но вроде бы теперь стартует. То есть определен исполнитель, подрядчик. И я вижу в этом проекте школу искусств. Второй половины дня, то есть в каком плане у нас нет, у нашего народа нет школы искусств. К этому готов весь народ с точки зрения профессиональной. То есть это общеобразовательная школа, но с уклоном школы искусств второй половины дня, потому что и территория, и все позволит. Это отдельно хореографическое отделение, отдельно музыка, отдельно народные инструменты, отдельно вот то, что я очень люблю, да, эти художники, потому что у нас совершенно замечательная художественная студия «Истидат», где 4 молодых художника, Ленур Велиляев, Фериде Джепар, Айше Дере, работают очень успешно. И если им в их вооружении отдать детей с отделениями, то наше будущее будет блестящее, потому что каждый второй крымский татарин невероятно талантлив всеми своими, так сказать, дарами и эмоциями. Вот когда Зарем Ханум говорил, я говорю, так у нас прирожденный каждый третий актер. В том плане, что это дар данный, я не знаю, Всевышним, видимо, а детки так вообще. В том плане, что если будет такая школа искусств, которая будет на профессиональном уровне, ну, как бы готовить детей в их будущее, то, мне кажется, будет прекрасно. Я выступала с этим, говорила об этом. И я думаю, что это будет реализовано, потому что вот та сфера дополнительного образования, которая функционирует в нашей школе, мы уже просто там и не помещаемся, и наши все глобальные стратегии и перспективы развития именно этих сфер, они требуют отдельного здания, отдельного помещения, отдельного оснащения. И я думаю, что нам пойдут навстречу. Тем более это сердце Ахмечети, эта школа должна стать. Уважаемые гости, сау нас за эфир. Это было ток-шоу «Без обмана». Увидимся в следующую среду. Быздалеоланас.